Так, добрый вечер. Сейчас будем заводить. Музыку включаю. Сейчас обороты на единичку почти сидят. Сейчас упадут, и я пойду на мотор ставить, как и сказали. Могу открыть дверь. Так, чтобы лучше было слышно. Я сейчас открою капот. И это просто уже начинает падать. Телефон где-то здесь поставлю и пойду и дам газ там. Сзади все поставить.